Успешные люди внедряют успешные стратегии. Я в который раз пытаюсь вам это доказать. И сегодня я буду это делать вместе со своим гостем, которого я с вам с радостью представляю. Это Валентин Бельский, глава рады организации работодавцев Миколаевского клуба Директориев. Доброго вечера. Добрый вечер, извините. Валентин, я рада приветствовать вас в нашей студии. Вы знаете, в последнее время мы заметили такую тенденцию, что люди объединяются, чтобы вместе решать какие-то вопросы. Очень громко нашумел объединение флешмоб такой Николай когда они вместе чистили улицы. Но сейчас от таких частных примеров, наверное, к более общим. Я знаю, что недавно в нашем городе появилось такое объединение, которое позволяет предпринимателям вместе решать какие-то проблемы. Так ли это и что это? Да, Евгения, вы абсолютно правы. Сегодня это уже давно не тренд, сегодня это необходимость. Угу. И сложная экономическая ситуация в Украине давно подталкивала к мысли о том, что предпринимателям нужно перейти от сотрудничества конкурентного к так называемому понятию со конкуренции uh -huh. и начинать на мой взгляд необходимо с предпринимателей и предприятий, не являющимися напрямую с пересекающимся интересом, uh -huh. то есть из разных отраслей. Именно поэтому на протяжении нескольких лет последних мы пробовали различные модели сотрудничества uh -huh. и остановились на так называемом клубе директоров. Окей, что это за клуб? Мы в принципе с вами обозначили общие задачи, но может быть какие-то конкретные цели, которые вы перед собой ставите? Безусловно, ни одна организация не является успешной, если не ставит перед собой цели, не формулирует задач и не характеризует показатели количественные, uh -huh. которым она хочет достичь. Нашей целью является повышение конкурентоспособности, а конкурентоспособность и уровень ее оценки это безусловно состоятельность компании, количество оборачиваемых средств и количество, так или иначе, занятых людей в этих угу. организациях. Насколько успешна такая стратегия, откуда взят этот опыт? Это опыт, который нам подсказали европейские партнеры, это опыт, который является сегодня уже изложенным в так называемой модели Европейского фонда управления качеством и эту модель Многие уже годы несет Украинская Ассоциация Качества. Угу. Около пяти лет назад мне посчастливилось познакомиться с этой моделью. Мы успешно внедряем на своем предприятии. и Сегодня делимся достигнутыми результатами и опытом с предпринимателями нашего города. Ну хорошо, наша программа называется Код Успеха. Я люблю, когда мои гости делятся конкретными рецептами, как как это делается. Ни один предприниматель, ни одно предприятие, которое существует на данный момент э не может сказать о том, что она взяла модель в чистом виде угу. и применяет у себя. Безусловно, у каждого есть своя изюминка, свой код успеха. Поэтому я бы не рекомендовал полагаться на универсальную формулу. Однако так называемые фундаментальные концепции, так называемые критерии и подкритерии, которые рассказывает модель, являются действительно универсальными методами, которые могут позволить организации настроиться на так называемое устойчивое развитие. Uh -huh. Сегодня популярно говорить об этом. Наше нелегкое и неустойчивое время. Действительно, буквально несколько программ мы говорили назад о кризисе и как при помощи кризиса выходить из. Вернее, что кризис может стать стартовой площадкой для развития. Согласны ли вы с этим? Ну, только для тех организаций, которые стараются найти нечто хорошее тех сложностях, которые их окружают. Uh -huh. Мое мнение, что предпринимательский дух и заключается в том, чтобы успешно сопротивляться внешним факторам недовольства, природного или экономического. Поэтому мы стараемся объединить в нашей организации предпринимателей, которые не только достигли успеха, но и готовы этим делиться с другими. Uh -huh. Поэтому приглашаем все успешные бизнесы поделиться опытом в первую mm -hmm. очередь, а также возможно вступить в кооперации с местными малыми предпринимателями, помочь микропредпринимательству, таким образом подтвердить свой социальный статус региональный и возможно обрести новые кооперационные связи, которые сегодня очень серьезно нарушаются ввиду того, что страна сегодня границы имеет, к сожалению обозначены Хорошо. Как конкретно? Вы можете привести какой-то конкретный пример такой синергии, когда могут сосуществовать предприятия разных направлений? Очень хороший пример продвижения своих продуктов, когда угу. одна из успешных компаний арендует место на выставочной площадке, например, в городе Киев. То безусловно, это место требует в данном случае, если говорить об интерьере, наполнения. Одна компания, очень известная в нашем городе, мебельная. Занимаясь производством детской мебели, предложила партнерской компании, которая занимается производством матрасов, поместить на, на стенды компании детской мебели свои матрасы. Uh -huh. А также другой компании, которая выпускает текстиль, э, укрыть эти матрасы прекрасными одеялами подушками. А так как мебель детская, то не мешали бы игрушки на этом стенде. А так как это все-таки выставка в городе Киев не мешал бы интерактив рекламный. Таким образом была привлечена пятая компания, занимающаяся рекламой. И вот вам синергия. Хорошо. А насколько эффективно такое, я понимаю, это эффективно для мебельной компании, которая получила такую красивую оболочку. Насколько это эффективно для партнеров? Говорить об эффективности я бы стал только тогда, когда добиваешься какого-то результата. Угу. Поэтому в первую очередь мы ставим для себя результатом э, умения партнерских отношений построения, скажу так. Поэтому до сих пор предпринимательская, предпринимательский взгляд сосредотачивался на том, как бы скрыться, как бы остаться незаметным, как бы продержаться какой-то период. Сегодня я думаю, что наступает тот период, когда предприниматель понимает, что его публичность, прозрачность ведения бизнеса, популяризация его как предпринимателя и таким образом взятие на себя какой-то ответственности персональной, является лучшим. Кодом успеха. Ух ты! Хорошо. Многие предприниматели сейчас сетуют на то, что кадров не хватает. И вообще те, кто выпускается из вузов, совершенно не подготовлены для того, чтобы решать те задачи, которые мы хотим. И вообще невозможно развиваться в таких условиях. Можно ли решить это? Это традиционное мнение, которое опирается на философию проблемы извне. Угу. Мы сосредотачиваемся в нашем клубе на самосовершенствовании, поэтому ищем возможности для улучшения внутри себя. Очень классный опыт советских времен создания трудового резерва. Угу. И на данный момент клуб Николаевский клуб директоров не только провел переговоры с успешными университетами, вузами нашего города, но и организовали совместные программы по подготовке, обучению, принятию на практике студентов, успешных ребят. И это не обязательно пятый и последний курс, это третий курс. И надо сказать, что Успех колоссален. Мы разработали школу совершенствования директоров, которую скоро будем анонсировать как уже полноценный проект. В этой школе могут принимать участие не только предприниматели, но и успешные студенты. И основной нюанс, что мы рассказываем о модели и тут же закрепляем на практике наших предприятий клубников. Угу. И появляется возможность у ребят общения с первым лицом, руководителем. Они могут увидеть, как реализовывается культура предпринимательская, как создается добавленная ценность для потребителя, как выстраиваются партнерские цепочки и все прочее, о чем говорит наша модель. Хорошо. Есть ли э, у, ситуация, когда уже кого-то, например, брали на работу после такого обучения? Безусловно. Да? Многие компании сегодня стоят в очереди за нашими студентами. Да ладно? Поэтому в какой-то степени ребята ошарашены подобным успехом. И надо сказать, что мы стараемся их немножко уберечь от головокружения. Даже так. Скажите, а кто может стать? Вы говорили про крупные успешные корпорации, которые могут стать членами вашего клуба. Промелькнула фраза о том, что и микробизнесу вы хотите помогать. Могут ли и они стать участниками этого процесса? Безусловно. Мы открыты для любого бизнеса, и не обязательно это объединение направлено на получение прибыли. Угу. В нашем клубе есть и благотворительный фонд, угу. наш клуб ходит университет, любая организация, которая является так или иначе работодателем вступает в определенную конкурентную среду. Соответственно, ей есть за что бороться и в чем совершенствоваться. Всему этому мы готовы научить эту организацию и призываем всех, кто добился успеха на этом поприще, вовлекаться в нашу деятельность и помогать нам. В чем есть совершенствоваться вам? Вы говорите, всем есть в чем совершенствоваться. В чем есть в совершенствоваться? Я вам? думаю, что совершенного человека нет, угу. как и говорил Исхак. А Дизис – нет совершенного менеджера. Uh -huh. Успех компании заключается в команде. Поэтому правильно подобранная команда, формирование лидеров, передача полномочий вместе с наделением естественной ответственностью – это является базой для того, чтобы компания просуществовала очередные несколько десятков лет, uh -huh. так скажем. Мое несовершенство заключается в том, что я до сих пор мало говорил о том, что переполняет и за что я переживаю. Я думаю, что это нужно наверстывать. Хорошо, будем наверстывать вместе. Спасибо большое за ваши ответы. Я думаю, что будем наверстывать, и вы придете еще в нашу программу. Спасибо большое, Евгения, за приглашение. С удовольствием. Всего хорошего. Ну, а вы, пожалуйста, находите свой личный код успеха. Если мы вам в этом поможет, будет здорово. Увидимся.